Так хоть что-то видать. А то ночь наступила, будь неладно. С лесу еще жутью тянет. Туман этот еще под вечер нехороший такой. Я-то, поверь, теперь природу слышу на раз. Понимаю ее. И знаешь, что я тебе скажу? Я ее больше понимать не хочу. Лучше жить дураком, вот таким, деревянным. Оно, знаешь, лучше спится, и ерунда всякая в голову не лезет. В город хоть уезжай. Кузьмич, что ты с вахты приехал своей, а лица-то на тебе нет. Ты какой-то странный стал. Что на вахте-то случилось? И где Мишка-то? Мишка? Я тебе расскажу за Мишку твоего. Давай-ка бахнем, помянем. Кузьмич, я тебе сейчас в рыло дам. А я тебя пристрелю. Говорю, как есть. Нет больше Мишки. Все. Зуб даю. Баба его знала, когда я приеду. У нас с ним в один день. Да кинулась ко мне. Да вот только не смог я ей сказать. Соврал, как трус. Уже не молодой, жизнь видел и смерть. А сказать не сумел. Сказал, что не знаю. Там в целом много кто не вернулся с этой вахты. Камчатка не прощает ошибок и не любит шутки. Места там дремучие. А что стало-то с ним? Его медведи подрали или что? Где он? Кто его? Того. Кулак грохнул об деревянный стол. Да замолчи ты, Валера. Давай бахнем. И мы, не чокаясь, бахнули прозрачной. Не знаю я, где Мишка, и знать не могу. А если бы узнал, то сам бы помер. А может, чего похуже? Я-то тебя сюда в гараж чего позвал-то? Я особо и не знаю, кому рассказывать. Ты еще куда ни шло. Нормальный мужик, а, например, Димку. Я бы мог и его позвать. Толковый, да язык как резина. Через 10 минут будут знать даже в Питере о том, что тут произошло. Да и баба у него, сам знаешь, та еще сплетница. Это ужасная вахта была. Я больше никогда туда не вернусь. Да, может, и в лес ходить не буду. Я даже сам сейчас сижу и не понимаю, как, вообще как я выбрался. Хотя, может, отпустили, я уж там и не знаю. Да что ты все маринуешь меня? Говори, в чем дело-то? Какой ты нетерпеливый. Сейчас я тебе расскажу все от начала и до конца, как оно дело было. Не буду растягивать, расскажу уж поскорее. Вахта на Камчатку с Мишкой. Он туда 3 раза ездил на полгода. Ну, а мы с ним сидели, и он сказал, что есть вариант на 3 месяца, а не на полгода. Ну и так, и сяк прикинули. Он объяснил, что вахта, жить на посту, наш будет у реки, самый хороший пост. А всего их 3. Первый у реки, второй чуть в лесу, ниже по течению, а 3 вообще в глубине, за 40 километров от нас. Туда на вездеходе часа 4 ехать. Меня оформят как охранника рыбы, назовем так. Подпишу бумаги, ружье дадут сразу. У меня-то документы в порядке. То есть задача просто ловить браконьеров, сети резать, если есть где, ну и сообщать, куда нужно. Рыба, горбуша, кижуч, ну вот такая. Да и в целом дело плевое, как он мне объяснил. 70% это бытовуха, жрать готовить, спать, да дела на посту делать. А 30% это работа. Он мне вот что тогда сказал. За тебя похлопочу, на нашем посту останешься. Вообще вахта полгода подразумевает.
но народа нет совсем, поэтому и придумали на 3 месяца. Приедешь, будешь на лучшем посту. Спать где? У нас там вагон-бытовка хороший. Лодки на водометах. Будешь на них гонять, да браконьеров стращать. А деньга хорошая, ну а людей нет совсем. Поэтому сперва получается, я поеду, да там про тебя скажу. А ты, когда доберешься, настаивай, что со мной хочешь. На другие посты даже не думай соваться. К нам еще какая-никакая дорога есть. Можно в хорошую погоду на Зеле-131 добраться. А к другим постам только на вездеходах. И им туда даже жратву и прочее мы возим. Ну, расписал он мне все конкретно. Одно сказал. С медициной не болей. Типа, если что произойдет, повезут, конечно. Но ближайшее село 92 километра от того места. Короче, если что случится, скорее всего, помрешь. Ну и так, там согласовали. Куда ехать, кому звонить, кого искать. Еще там я ксерокопию паспорта дал, чтобы там бумаги сразу подготовили. Ну, в общем, неважно. В установленный день я поехал, ну и добрался туда. Ну, кратко и тут расскажу. Правда, привезли на зелке. Документы я подмахнул почти не глядя. С меня поржали, что я типа охранник рыбы, и чтобы особо я там не мандражировал. Главное, чтобы браконьеров гонял, и нормально все будет со всеми вопросами. Отвезли. Ну, пост как выглядит? Мы на берегу реки, считай, стоим. Вагон-бытовка, баня, сруб небольшой с дровами. Навесы, генератор имеется. Ну, все как надо. Но, клянусь, мне было абсолютно плевать в тот момент на то, что имелось. Я столько мошки в жизни не видал. И лес. Ты думаешь, лес видел? Нет, не видел никогда леса. Есть выражение. Лес стеной стоит. Вот там он, правда, стеной стоит. Да пока ехали, я одного медведя видел. Мне еще шофер сказал, что они тут как кошки во дворе, так же часто попадаются. Поэтому без ружья даже пипи не ходи, а то дудульку сразу оторвут. А я-то медведей в жизни не видел. Так, только в зоопарке. В ружье вцепился, да сижу, понимая, куда приехал. Ну, а потом началась вахта. Попарились в баньке, да в бытовку, а нас на посту 3. Я, Мишка и Володя с Самары. Крепкий мужик. Достали прозрачную после баньки. Дверь на замок, ружьишко рядом. Сидим. Желтый свет в центре вагончика. Телек, DVD с дисками. И рация стоит подле нас. Ведь в случае чего надо ж суетиться. Ну, слово за слово, ну и Мишка начинает. «Кузьмич, веришь в нечистую силу?» «Нет». «Верь, тут пора верить. Работа у нас не хитрая, но правила тут есть железные. И соблюдай их. Места дикие, людей тут, почитай, кроме нас и нет. Да и браконьеры они, знаешь ли, тоже раз в 2 недели попадаются. Да и то, как правило, это местные. И что делать, если местный? Отпустить, конечно. Местный он ее ест, он ей не торгует. Ему пожрать надо. Лишнего не возьмет. А залетных тут, ну, почти не бывает сейчас. Мы на Камчатке. Если ты человек, то и к тебе как к человеку отнесутся. А если ты сволочь исполнительная, знаешь, раз-два тебе повезет, а потом и везение кончится. Тут слишком далеко от людей, а земля, сам видишь, выживает сильнейший, ну или просто человек.
«Да, Кузьмич», — вторил Володя. «Держи ухо востро, ружье в руках, а рацию подле себя. А Мишке поляну накрой, когда вернетесь. Вы, получается, в один день поедете. Он за тебя тут, браток, нормально так подсуетился. И работу, и деньги, и, что немаловажно, жизнь тебе спас». Я молчал. Володя верно трактовал эту тишину и продолжил. 3 поста тут есть. Сейчас за них скажу. Первый — наш, самый лучший, желанный. Тут жить в кайф. По лесу не шарится особо, если помощь не нужна будет. С одной стороны, тебя река бережет, да и у реки все-таки не такие заросли. Да и машина. Сюда машина ездит. Ты это понимаешь? Отсюда можно укатить. Подвоз нужного. Все как надо. Второй пост. Он чуть в глубине, ниже по реке. Но не у реки. Там сейчас 4 человека. Ты с ними познакомишься позже. Но я тебе скажу, не надо им доверять. 2 из них уже более 3 лет тут сидят безвылазно. А тем 2 новеньким выхода не будет. Второй пост полный, и он страшен не тем, что там опаснее. Он невыносим, потому что там люди. 4. 2 там точно спятили. Они уже себе не хозяева. Они тебе покажутся хорошими людьми, добрыми и светлыми. Улыбайся им тоже. Но руку с рукоятки ножа лучше не убирай. И по возможности не оставляй их за спиной. Мы к ним ездим на вездеходах. Провизию подвозим. Воды, жратвы и топливо. Они классные ребята. Очень. Особенно если с ними не контактировать. Но по условиям работы они могут дернуть нас в лес, а мы их к реке. Если, правда, браконьеры попадутся, то они нам помогут. Ибо, сам видишь, край суровый. Подле Охотского моря живут простые и сильные люди, которые не шутят. Оттого ребят со 2 поста не бойся, но и держись от них подальше. Особенно с разговорами, повремени. Так, чисто, привет, пока. Ты поймешь потом, что с ними не так и почему. 3 пост. Там сейчас 1 человек. Зовут Георгий. Высокий, как шпала. Кривой, косой. Борода дремучая. Одни глаза торчат. Я в первый день тебя стращать не буду, уж с откровениями. Но так скажу. Вряд ли ты его встретишь, а разговоры у нас минимальны. И даже маленький обряд, который тут есть, он и его не выполняет. Я даже не знаю, сколько он тут сидит. Да, черт потоптал его голову, сказал Мишка. Просто знай, как его зовут. Он тебя никогда никуда не позовет. Вообще, поменьше с ним говори, он совсем тук-тук. Слышь, Мишань, прервал его Володя совсем шепотом. Я думаю, что если его пристрелить, то и на 2 посту попроще станет. Не станет. Также шепотом ответил Мишка. Они уже служат Калау. Кому они служат? Шептал я, изогнув брови. Калау, ответил Мишка. Кузьмич, не я, да и никто о них не любит разговаривать. А уж на ночь глядя особенно. Тут как бы что-то такое, продолжил вместо Мишки Володя. Есть, Кузьмич, то, что будет преследовать тебя ночами в кошмарах. Я правду скажу. Мне 1 раз такой сон приснился с их участием, что я сходил по нужде прямо во сне. Вот такие тут забористые сны на свежем воздухе. Подробностей не скажу, не нужны они тебе. Но минимально расскажу, чтоб ты уж совсем наивным не был и не думал,
что тут рай посреди леса. Калау в корякской традиции — собирательное имя злых человеконенавистных сил. Это не один монстр, а целый народ духов с разными повадками. Они бывают береговые, тундровые, оленные. В мифах раньше были видимыми, но после войны с Большим Вороном стали невидимыми. Так гласят легенды. Обычно ты их и не увидишь, но бойся, если они показываются. Выглядят они как люди со остроконечной головой, или как медведь, или зверь какой. Размеры у них тоже условные. Как говорят, могут их менять. Могут быть размером с кошку, а могут стать 2-метровыми. Я так слышал. Вообще понять, что это калла, очень трудно и почти невероятно сложно. Вот ночью выйдет медведь к воде. Медведь и медведь. Да только если сумеешь отражение его разглядеть, то ты поймешь, что тень его и отражение не те. Ты увидишь в отражении что-то другое. Я вообще никогда такого не видел отражения. Но говорят, что ты поймешь, что перед тобой не зверь. Вообще, говорят, береговые калау уходят с медведем, как с домашним животным. А вот тут и я будто пару раз видел. Знаешь, медведь на берегу шел, остановился, на что-то будто посмотрел, рыкнул и дальше пошел. Я видел это с реки, но я был уверен, что с ним был калла береговой. Я его не видел, но медведь слушал его. Есть еще оленные калау. Они прячутся в тундре и создают иллюзию того, что стадо прошло. Много следов. Так они заманивают охотников в западню. Живут калау наоборот, в отличие от нас. У нас ночь, у них день настает. У нас день, а у них ночь. Только это и спасает. Так же, как ты заприметил, то есть тут много нелогичного. Мы готовим исключительно на плитке. Газ привозим. Хотя, казалось бы, дров вон сколько стоит. А дрова только на баню. Видишь ли, калау привлекает открытый огонь. Поэтому, когда тут холодина в бытовке, мы кутаемся да спим так, один лишь нос торчит. Открытого огня в бытовке на ночь нельзя разводить. Он их привлекает. Открытый огонь и тепло. Поэтому вон, попарились и все настежь. Пусть открыто и ни одного уголька. И парились там, и сам смотри, до темноты. Володя задумался и продолжил. Огонь и тепло, я бы так сказал. Они приходят через него. Готовься, тут придется закаляться. Днем кости парь, а ночью стужу терпи. Ладно, Володя, расскажи ему. Хотя, ну тебя, дай я уж скажу. Ты чего-то как бахнешь, 3 недели запрягаешь. Ты пока расскажешь, вахта кончится. Короче, слушай, Кузьмич, начал Миша. Ночь — все, забудь обо всем. Ночью только спать. Даже до ветру лучше не ходи. Вообще не выходи и веди себя тихонько. Наушники-то есть? Вот ими уши заткни себе, включи что-нибудь, да спи. Просто спи. Приходили они уже. Но открытого огня тут нет. Войти они через него не могут. А внутрь они попадают именно через него. Печь растопи внутри, да хоть 20 капканов вокруг поставь. Утром здесь не будет ни одной живой души. А коли огня нет, то оно будет проситься. Но слушай внимательно. Он может говорить нашими голосами, стучаться, как мы, и все делать. Но есть у них один изъян. Они всегда промахиваются в мелочах. Имена путают, клички собак, во всяком случае,
пока наших не задрали. И они сбиваются во времени. То есть они вполне могут тебе сказать: «Я иду вчера». Понял? Тут были прецеденты, когда кого-то со второго поста утащили. Мы минут 10 слышали, как Калла голосом пропавшего 10 минут там что-то рассказывал. Вроде и голос такой же, и все такое же. Но было в нем что-то настолько деструктивно неправильное, что тут поверишь во что хочешь. А было это давно, правда. Но я потом 2 суток вообще не спал. Вот лично тебе как понять, что беда уже стоит за дверью, не открыв ее? Как понять, что смерть зовет или ходит по кругу? Когда Калау рядом, то ты поймешь. Уши закладывает. Пламя от спички или лампы трепыхаться начинает, а в углах будто тяжесть появляется. Спички и лампу не бойся. Им нужен огонь, именно костер. Так что пусть горит. Также говорят, что если костер жечь, то дым не от костра поднимается, а наоборот, будто в костре сгорает. Это верный признак. «Точно!» – продолжил Володя. «Поэтому дело нехитрое. Костер только днем на улице или тут на плитке. Только пока есть готовишь. Солнце спит, и ты спи. И все будет у нас хорошо». «А вы-то их сами встречали тут?» «Кузьмич», — буркнул Миша, положив руку мне на плечо. «Неважно, встречали ли мы их или нет, но я тебе так скажу. Это все роли не играет. Потому что бывают тут прецеденты, когда ночью тебе выйти все-таки придется. Бывает такое, что неожиданно могут привести людей или что-то случилось. Кто-то помирает. И правда, помирает за дверью. Может, напарник раненый. И выходить придется. Что ж, и тогда есть ряд простых правил. Допустим, тебе надо зачем-то в ночь, и вас 2, и идти нужно по-любому. Безопасно считается, что по темноте минут 30 можно идти. Конечно, можно и ночь провести, и жить неделями. Но считается, что 30-40 минут – это прям относительно безопасное время в потемках. Один берет рацию, ставит на постоянную автопередачу и идет по темноте. Фонарик налобный, тусклый режим и вперед. А второй внутри слушает. Если Калла нападет, то второй точно все услышит. А коль нет, то вернешься без проблем. Да, ты должен понимать, что это все условно. Тут можно и у костра ночами сидеть, и ничего не будет. Но, повторюсь, именно тут они ходят, и они есть. И мы никогда не знаем, что может их спровоцировать, и когда он или они придут. Но если они придут, ты очень здорово пожалеешь. Умирать будешь страшно. В темноте ты сначала потеряешься. Буквально вот тут на порог встанешь у открытой двери. А все. Если Калла нападет, никогда не вернешься. Голова разболится, давление поднимется. А потом он тебя утащит. Ведь они охотятся на нас так же, как мы охотимся на зверей. Они нас ненавидят. И поверь, лучше тебе строго-настрого запомнить эти простые советы и выполнять их. Благо они не такие уж и хитрые. А собаки? Кто их подрал? Поди разбери, что там ночью было. Буквально неделю назад 3 собаки пропали. Одна в кусты забежала, и все, нету. Вторая завизжала, да сбежала сама. А 3-ю потрепали так, что та и все. Поэтому без собак. С ними-то было веселее и легче. Правда, без собак мы стали глухие и слепые. Теперь жить только по правилам. Точно, Мишку Калау забрали. Да черт бы тебе плешь проел, Ванька!
Заорал я, зарядив кулаком по столу. И, откинувшись на стул, задымил. «Что у тебя за манера вечно впереди паровоза бежать-то? Сейчас я тебе все расскажу!» В общем, вахта да вахта, нечего сказать. Конечно, побздехивал я, но потом обжился. И честно скажу, вахта вообще ничем таким не запомнилась. Просто жил в лесу 3 месяца. Но у меня и у Мишки, а также еще у одного парня со 2-го поста, были, так сказать, точки, назовем это так, в одно время. И был там ритуал такой. Все посты, кроме 3-го, собирались на 2-м. Это по-разному бывало. Бывало, что днем просто болт забивается, и все просто отдыхали. Проводы, по сути. А бывало, что к вечеру приезжали, накрывали поляну, будь здоров, и кирогазили, пока уши не отвалятся. Ну, по правилам, конечно. Тот вечер был, да, черт его дери. Конец дня, переходящий в вечер. Приезжает 2-й пост на вездеходах. Сумку парняга там собрал, туда-сюда. Я до этого, разумеется, познакомился с людьми оттуда. Да, они странные, конечно, но в целом, как и сказали. Ты, главное, повода не давай, да за метлой следи. И удача ударит тебя подковой по голове. Так и было. Так и должно было быть, понимаешь? Сели, баня, еда вкусная, закрома достали. Все было организовано. Даже не вечер, а мы аж с бани начали кирогазить. Веселье, домой едем, вахта кончилась, там все дела. И знаешь, будто и Калау стали тебе друзьями. Все такое светлое стало, все стало таким простым. И сидели-то мы хорошо, почти до вечера, пока не услышали треск и вопли из рации с 3-го поста. Он орал, что ему нужна помощь. Он ранен, а потом все стихло. Ком в горле. 3-й пост. К черту на загривок. На дворе вечер. Ранний вечер, но дело к темноте. Со 2-го поста Генка, мужичишка такой, ушленький, заявляет: «Ну чё, вахтеры, пора перед дембелем сделать доброе дело». А сделать-то и правда надо. Тут бросать нельзя. А у меня ком в горле, просто ком. Я понимаю, что смертью несет. Буквально вот ощущаю, что нельзя нам туда ехать. А тот-то прожимает. Мол, берите 2 сокола, ноги в руки, да езжайте туда. Но все под мухой. Брёх начинается. Мишка говорит: дело гиблое, что, мол, какие 2 сокола? Одному оружие и все такое, а остальные должны вызывать помощь. Ну, там нормальный такой базар поднимается, все шальные. Там одна искра, и друг за друга возьмемся. Но решается все как-то быстро, прям даже очень быстро. И по итогу я да Мишка собираемся. Берем ружья, ну, просто полный фарш. Садимся на сокол и на нем газуем вперед. Когда заводились, на небо глянули, Мишка сказал: «Вот так смерть и приходит». Такие простые слова, но точнее было не описать. Я просто знал, что сегодня случится что-то. А еще пацаны со 2-го поста. Их тут 4, а Володька 1. Чуешь, да? Какой неспокойный момент. Ну ладно, сели да полетели. Условно полетели. Поползли, я бы так сказал. Туда ехать 4 часа спокойным темпом. Мы технику-то рвали, но в меру. Если она сломается на полпути, то мы просто можем не выбраться. А точнее, мы бы и не выбрались. Я знал, что смерть летает в воздухе. Но не ехать нельзя. На клич о помощи не отзовешься. Жизнь накажет. Запомнит
и накажет потом. Или это место. Но и оставаться в Володе там... Ты же, надеюсь, не забыл, что я тебе говорил за второй пост? В общем, летим. Пару раз двигатель издавал странные звуки, и у меня тогда сердце чуть не останавливалось. Ведь это было в аккурат посреди пути. Дороги нет, тупо направление. Одно спасало. Относительно сухая погода была и теплая. Поэтому окунались мы в грязь не так часто. И вот, спустя пару часов с лишним уже подкрадываются сумерки. А значит, зло просыпается. Тени стали хищными. В ружье вцепился я, как в родное, да по сторонам смотрю. Но успеваем. Я был на третьем посту. Жратву возили с топливом. Я знал, что успеем. И правда успели. На поминки. Слезаю с вездехода. Костер горит. Костер горит посреди лагеря. Двери все открыты настежь. Музыка играет. Поминками прям прет. И выходит Георгий. Откуда-то со стороны леса. Довольно далеко от нас. Я смотрю. Костер, костер, чтоб его. Дыма нет, вообще нет. А в уши будто ваты забили. А в тенях вокруг будто скрывается кто-то. О, мужики, здорово, что вы приехали. Вадим, ты с ружьем? Подойди, да? Мне тут помощь твоя нужна. Он говорит это, а руки сами вскидывают ружье. Я стреляю в него, потому что тут нет Вадимов и никогда не было. Хлопок, будто мокрую тряпку порвали над самым ухом. А с леса стало медведя слышно. Тот заревел. «Браток, все, попали внутрь!» — орет Мишаня. «Мы хотели закрыться в бытовке. Да только нет, дверь повреждена. Бежать, если только в баню. Бежать в лес — смерть. Бежать к вездеходу. Что делать-то? Мы с ним что-то орем, пытаемся разобраться. Я шмаляю в костер, ору в рацию, что тут все, живых на третьем больше нет. А в ответ мерзкий трескучий голосок. Да мы знаем. Они, сволочи, все подстроили. Миша орет, я оборачиваюсь, и луч фонаря выхватывает его. Голова чисто под конус. Не человек, не животное, ничто. Эта причудливая форма сбила меня с толку. Миша стреляет и попадает. Из него вырывает кусок и вылетают ошметки. Но это ни капли ему не мешает стать невидимым снова. На вездеход садись, за руль, быстрей! Мы несемся, а лес уже стонет. Медведь близко. Слышно, что тот очень близко, и аж топот по земле ощущается. Мы несемся. Надежда только на ружье и на вездеход. Но и на то, что Миша хороший стрелок. Ночь, фары уже на всю. Плевать. Все нас хочет уничтожить. Вся округа. Свет. Много света. Со всех сторон глаза. И зверей, и черт пойми чего. Вездеход ревет так, что я удивляюсь, как движок в лоскуты не порвало. Газую так, что самому страшно. Можно опрокинуться. Но плевать. Коряжник, трава, кочки. Нас мотыляет так, что Миша не то что прицелиться не сможет. Хорошо, если он вообще стрельнет в нужную сторону. «Стой!» – орет он. Я отпускаю газ, и мы стоим. Движок бормочет отходную по нам. Тихо стало в лесу, но небезопасно. Смерть в деревьях. Она близко. Из носа кровь пошла. Может, он нас уже убивает. Поэтому надо двигаться. Я снова начинаю газовать. И снова летим. Выстрел. Миша попал в Косолапова. Тот взревел, а мы понеслись дальше. Я молчал. «А, как ж он помер-то, Мишка-то?» «Сейчас скажу. Видишь ли, там в той местности дороги и даже направления ограничены. А я чего газовал-то? Паника была. Да чё там, истерика даже. В
В какой-то момент я настолько отупел со страху, что если бы кого увидел, то просто и сдох бы, наверное. Выскочили мы к первому посту. Я-то думаю, все, свобода, надо газовать отсюда, дорога-то известна. И я правда газовал. Мимо нашего поста, где все было тоже настежь открыто, но не было никого. Вся техника стоит. Я-то думал, что все, обошлось. Сейчас Калла придет на первый и разорвет их всех, а мы свалим. Да только куда там, не судьба. Мы уж прилично так отъехали. Мы неслись в село, а до него, километров 90 с небольшим. Может быть, километров 30 отмахали, может, там 40. Тормознулись просто дух перевести. А зря. Калла за нами все это время следовал. И когда мы только расслабились на секунду, он выскочил из темноты, весь разодранный, в крови, схватил Мишку, а я выстрелил в него. И правда выстрелил и попал в Каллу, но этого не хватило. Мишке он переломал кости и скрылся с его телом. Долго там еще крики доносились Мишкины издали. Я там и сам визжал на ультразвуке, как истребитель. Бегал, искал след. Кровь была, потом бац, и все, нету. Будто испарилась. Ну а я чё? В село приехал. Там меня приняли, объяснили, что к чему. И на мое счастье, там один из местных знаком нам был. Он мне сказал, что примерно раз в 10 лет у кого-то там обязательно едет крыша на посту. И уничтожаются все 3 во служение Калау. А те хуже в 2 мира. Они каннибалы и при этом духи. Пока их не видно, они духи. Когда видно, они телесные формы имеют. Их можно и ранить, а возможно и убить. Но это и не важно. Мне просто тогда сказали: радуйся, что вообще получилось сбежать, ибо за все года, что там был этот психоз, я второй, кому так повезло.